Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, с вами, как всегда, ваша Ольга. Давайте сегодня сделаем отсыпку на такую тему. Как поменяется ваша жизнь в ближайшие 3 месяца? Если тема интересна, присоединяйтесь, посмотрите на песочек, назовите свое имя и загадайте на себя. Так и спросите, как поменяется моя жизнь в ближайшие 3 месяца. Надеюсь, вы все настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и полезную информацию. Все высшие силы выводят моими руками, пусть откроют нам то, что сейчас скрыто, и то, чего я так сильно желаю узнать. Так, интересная, конечно, отсыпка вышла. Значит, мои хорошие, начну с основного. Здесь у кого-то расширится круг общения. Причем это может касаться как и работы, так и каких-то межличностных отношений, так и семьи. Однозначно идут новые люди. Причем люди качественные, положительные, плюсовые. То есть каких-то, скажем так, недоброжелателей, злопыхателей, конкурентов станет гораздо меньше в вашей жизни. То есть ваше дерево жизни, ваше древо рода, оно укрепляется. Понимаете, укрепляется, на нем начинают вырастать такие крепкие новые веточки, да. У кого-то веточки зацветут, здесь может быть пополнение, здесь могут быть хорошие новости, кто-то забеременел, кто-то удачно разродился, а у кого-то, кстати, может и двойня. Девушка может двойней забеременеть. Вот, это замечательно. Здесь еще я вижу у вас момент, связанный с вашими детьми. То есть птичка вот из вашего дерева улетает. Улетает, либо соберется в путь, потому что в левой стороне у нас идет эта информация. То есть у кого-то детки, возможно, покинут гнездо. Кто-то съедет, кто-то переедет, кто-то, может быть, скажем так, выберет свой путь наконец-таки, да, повзрослеют, окрепнут ваши детишки. Значит, здесь нужно будет отпускать. Я вижу, что сердце пустое, потому что птичка вылетела. Значит, мои хорошие, не жалеем, не переживаем, не расстраиваемся. Так должно быть, и пусть так будет. Эта ситуация идет во благо, не во вред, во благо. Ничего плохого с вашим птенчиком не случится. Наоборот, птенчик встал на крыло. Это радостное событие. Нужно с радостью это все принимать. Дальше, мои хорошие, здесь кто-то разведется. И разведут вас люди. Вот женщина отвернулась, мужчина отвернулся. Разведут люди. У кого-то причиной будут треугольники, четырехугольники. У кого-то причиной будут, ну, скажем, такие серьезные претензии друг к другу. Но опять же таки все идет от людей. Как мужчине что-то наговаривают, так и женщине что-то наговаривают. Здесь будет, знаете, такое прощание с облегчением, с выдохом, да? Ну все, отмучились. Я не вижу, что вы громко будете расходиться, скорее спокойно. Вот прям будет такой разговор, уставший разговор, что так продолжаться не может. Возможно, мы совершили ошибку. Давай попробуем жить каждый своей жизнью. И партнер согласится. Вы знаете, вы разойдетесь, но вы не перестанете общаться, не перестанете как-то участвовать в жизни друг друга. Но уже в той локации, либо в том положении, которое идеально подходит. То есть вы как друзья замечательные, как приятели вы замечательные. Но вот как муж с женой, ну, совсем друг другу не подходите. Вы и по темпераменту разные, и по взглядам на жизнь разные. То есть не стоит друг друга мучать, и вы это поймете. Может, уже понимаете, может быть, к этому уже готовитесь, либо внутри уже на это настроены. Значит, здесь будет развод, здесь будет расход, но не грустный, не трагичный, а наоборот, облегчающий. Но чтобы вы знали, основную роль сыграли другие люди. Возможно, если бы не это вмешательство, еще раз повторюсь, это треугольники, четырехугольники и, например, добрые родственники, да, которые тоже могли вмешиваться, вы бы жили бы и дальше.
Может быть, где-то все-таки там обтирались бы друг об друга, но тем не менее. Смотрите, мои хорошие, у мужчины жизнь не сразу сложится. У мужчины будут какие-то качели, какие-то карнавалы, приключения, злоключения. Жизнь его достаточно, скажем так, помытарит. А вот у женщины наоборот. После выхода из сложных отношений, во-первых, идет замечательный мужчина, смотрите, какой красавчик, еще и кольцо в руках держит, понимаете, чуть ли не сразу замуж женщина выйдет. Может быть, у вас уже есть мужчина на примете, с которым вы думаете, стоит, не стоит, надо, не надо. Может быть, вы влюблены уже в этого человека. Но у вас однозначно за вот этим браком идет сразу следующий. Причем вот через кольцо. Это не просто там сойтись и жить вместе. А здесь вот прям оформленный брак у вас идет. Мало того, женщина, когда выйдет из этих отношений, она почувствует себя живой, настоящей, любимой, счастливой. Вот женщина испытает какое-то безумное облегчение. Так что, мои хорошие, не тревожьтесь, пусть все идет как идет. Вы тут не пострадаете, вы тут в выигрыше остаетесь. Мужчине, конечно, да, ему меньше повезло. Но мужчина ведь тоже должен понять, что он не сахарный и не ангел. И да, то, что вы его там терпели, много ему поощряли, другие никогда терпеть не станут. Мужчине нелегко. Вы его будете, кстати, жалеть и будете его поддерживать. А здесь у меня наоборот кто-то сходится по большой любви, по большому чувству. Два человечка сойдутся. Причем любовь будет больше у мужчины, чем у женщины. Женщина, как знаете, потом вдогоночку полюбит. Первый идет мужчина. Мужчина несет свое сердце. Мужчина будет добиваться эту женщину. Мужчина будет делать все, чтобы эта женщина ему доверилась, обратила на него внимание, приняла его руку и сердце. Здесь будет вокруг вас с бубном плясать, понимаете? А мужчина как бы на все готов, лишь бы вы были его женщиной. Это будут очень счастливые отношения, такие прям, ну не идеальные, конечно, идеала в мире не существует, но тем не менее очень теплые, очень добрые. И вот из именно этих отношений новых, во-первых, и союз будет очень крепкий, а во-вторых, в этом союзе не только, например, дети родятся, но еще какое-то дело родится, семейное дело. Дело, когда два человечка по части своей души вложили. Может быть, кстати, что-то будет связано с людьми. Либо вы будете для людей что-то делать, может быть, вы пекарню откроете, либо какое-то производство, да, там одежду будете шить, либо вы будете людей обучать. То есть обучение тоже может быть, какая-то помощь, обучение. Но это совместно у вас идет. Вы два как не только партнера по жизни, но и вот по бизнесу вы идете партнерами. То есть это еще больше вас укрепит и соединит. Замечательный союз. Но на ближайшие 3 месяца я вижу, что этот мужчина будет вас добиваться. Вы сложная девушка, сложная у вас ситуация, возможно, была, возможно, вы не привыкли к мужчинам доверять, возможно, этому конкретному мужчине вы не сразу поверите, но ему будет нелегко вас убедить. Но он сможет. Он такой, он напористый. А, конечно, как ему не смочь? Он же видит вас своей судьбой. Вы его звездочка. У кого-то, кстати, девочки отыграются, что вы с этим мужчиной разные по возрасту, либо разные по какому-то вот прям внешнему признаку. Может быть, это вас будет смущать и останавливать. Но мужчина идет порядочный, серьезный. Такой мужчина, с ним не пропадешь. Дальше, мои хорошие, какой-то девушке идут сложности в общении. То ли на работе, то ли на учебе. Как-то вот люди как бесноватые вокруг вас. Вот изгаляются прям, да. Вы можете почувствовать на себя чье-то недоброе влияние. Либо люди будут вас вот как-то притеснять даже, может быть. Может быть, какая-то нечестная конкуренция. Какая-то вот прям борьба за что-то. Люди прям ужасные. Я не знаю, как таких людей земля носит, но вот вам придется с ними столкнуться. Знаете, прям как не только столкнуться, схлестнуться, да, вот в каком-то даже поединке, может быть. Главное, ничего не бойтесь.
Потому что вы правы, и правда за вами. И эта правда не только видна людям, но и высшим силам. Здесь рассчитывайте на поддержку как и людей, так и высших сил. Вот эта ситуация жизненная, да, этого противостояния, ну тут как два человечка выходят, она вас сильнее гораздо сделает, сильнее прокачает вас. Вот это будет такая победа в вашей жизни, которая даст мощный толчок к вашему развитию, к вашей карьере, либо к вашему становлению личности. Вы переживете, вы выйдете победительницей. Знаете, как двое против одного, вы выиграете, одна выиграете. Потому что вы не одна, за вами высшие силы и за вами честные, добрые люди стоят. Кто-то у меня вот пытается пробиться куда-то наверх. Я не знаю, то ли вам документы нужны, то ли вам нужны какие-то разрешения. Может быть, вы хотите поступить на какую-то должность. И вам прям стена перед вами, стена позади, справа, слева, все вот стены идут. А выход-то у вас наверху. Наверху. Знаете, здесь нельзя бояться. И здесь нужно действовать нестандартно. Нестандартно. Ну, если вы, например, в поисках работы, да, либо вы хотите работать в каком-то определенном месте, вы там пишете свое резюме, да, отправляете, но оно у вас идет именно стандартное, шаблонное, неинтересное. Вам нужно удивить своего будущего работодателя. Как-то, вот знаете, как блеснуть, что ли, да? Делайте неординарные поступки. Либо пусть ваше поведение будет какое-то за рамками обыденности. Вам это поможет. Может быть, вам следует поменять свой внешний вид, прическу, макияж. Вам нужно выделяться из толпы. Потому что ваше внутреннее наполнение совершенно не соответствует вашей внешности. То есть внутри вы женщина огненная, страстная, яркая, умная. А внешне вы выглядите, ну, простите, да, как обычная рядовая женщина. Все, чтобы там черное, серенькое, чуть-чуть беленького, да, хвостики, там минимум макияжа, уставший внешний вид. Я про это говорю. Здесь нужно быть вот прям прожектором, чтобы все вот эти бабочки летели на ваш свет. Моя хорошая, вы выберетесь, да, но вот как-то через верх вы пойдете. У вас какой-то свой путь, креативный путь, очень креативный. Не бойтесь своих идей, ваши идеи, они гениальные, абсолютно гениальные. Вы знаете, вы как уникальный какой-то носитель знаний. Ваше мышление, оно какое-то вот прям сногсшибательное, не знаю, как правильно сказать. То есть у вас есть то, что другим недоступно, но то, в чем другие очень сильно нуждаются. Особенно если вы работаете в сфере дизайна, каких-то креативных, необычных решений, разработок. Поверьте, вас ждет очень большое будущее. Но вам нужно раскрыться, вам нужно не бояться себя и не бояться себя проявлять. Пусть вас считают маргиналкой, но маргиналкой известной, популярной, понимаете? А если вы будете рядовая сотрудница, кто на вас внимание обратит? Никто. Так что, моя хорошая, здесь нужно проявить смекалку и не бояться выглядеть глупо или смешно. Дальше, моя хорошая, идем по семье. А здесь у меня семья выходит, семья, которой мешают, я не знаю, чьи-то родственники, да, мешают, причем мешают конкретно. И очень несправедливо. Вот смотрите, да, скорее вот отыграется, что вы женщина, у вашего мужа есть семья. И вот семья вашего мужа, я не могу сказать, что они плохие люди, но они какие-то специфические. Вот они вот на себя, под себя, мне, еще раз мне. То есть то, что вы там должны жить своей жизнью, там ваши дети, они этого не замечают. У них какие-то свои правила, свои какие-то мысли в голове, и они по этим правилам живут. Ваш, например, супруг, может быть, он и старается жить самостоятельно, но он полностью там под подолом маминой юбки, да, такой а-ля мамочкин сынок в чистом виде. И
качество вашей жизни, оно прям такое уже, не то чтобы нолик, в минус уходит из-за этого. Он не понимает. Вы пытаетесь ему сказать, постоянные скандалы, постоянное выяснение. Не принимает человек этой информации. А не принимает по одной причине. Его изначально воспитывали вот таким мамочкиным сынком. Но невозможно ему доказать, что люди живут по-другому, и что каждый должен жить своей семьей. Да, конечно, родители святой, их нужно любить, уважать, помогать. Но не так, чтобы прям 24/7 там и мыслями, и телом присутствовать. Я вижу, что в семье там у родителей начнутся проблемы. Здесь проблемы идут потери по деньгам. И, возможно, даже кто-то из там, мама, папа, неважно, да, начнут себя по здоровью плохо чувствовать. Они будут винить вас. Они будут думать, что это вы что-то такое им там нажелали, сделали. В вашу сторону будут тыкать пальцами. Отчасти они будут правы, да, потому что за вас уже заступится судьба. То, как все происходит, это в корне неправильно, и высшим силам уже надоело на это все смотреть. Тем людям давали шансы на то, чтобы они осознали, что они делают неправильно, что они мешают нормально существовать и развиваться в вашей семье. Они этого не поняли, вообще не поняли. А теперь их настолько сильно загрузят своими проблемами, что им просто будет некогда. И мало того, они еще будут загружать вашего партнера. И тогда уже он не выдержит, он уже психанет, потому что это очень много, да, too much уже он на себя положил. Вот тогда наступит ваше время. У многих отыграется тем, что вы возьмете в одну руку ребенка, в другую мужа и уехали. И Васькой звали. Вот такая ситуация, девочки, повторится. Либо у какой-то девочки повторится, что вы с ребенком уедете, а муж уже вдогонку как будто бы за вами поедет. Так что если кто терпит такую ситуацию, вам осталось ждать совсем недолго. Абсолютно недолго. И я вам даже больше скажу. Вот вам дорога сама вот как будто бы под ноги стелится. То есть появится какая-то возможность, или появится какой-то повод, причина, да, по которой вам нужно будет уехать. И вы поедете. Поедете, ровно поедете, быстро поедете. А там как будто бы тоже уже все готово. И новый дом, и новые какие-то, не знаю, приятели, друзья, какое-то общество даже у вас появится. Вот кто-то живет у меня крайне скромно, аскетично, то есть общение у вас ограниченное. У вас появится очень серьезная публичная жизнь. Вы будете общаться, вы будете встречаться, вы будете как в центре внимания. Очень много интересов появится. Так что, мои хорошие девочки, кто вот именно вот я вас описала, знайте, что ваш путь, он будет прекрасен. За вас Боженька заступится, высшие силы за вас заступятся. Ну а тем, кто не желает жить честно, принимайте свою долю. Принимайте то, что вам предписано. По-другому и не скажешь. Так, не будем о грустном, да? Давайте про хорошее поговорим. Кому-то идет очень дальняя поездка, вот на самолете, возможно, да, либо на поезде очень долго будет. Больше, конечно, идет на железную птицу, то есть лететь вы будете. Лететь куда-то далеко-далеко. Поездка какая-то будет спонтанная. Вот, знаете, как похоже на горящий тур, не знаю, либо вас там друзья вытащат, либо, может быть, у вас какие-то родственники где-то там далеко живут, и по какому-то случаю, может быть, мероприятие, может быть, случай, да, вам нужно будет туда ехать. Вы как-то очень быстро соберетесь, чуть ли там за несколько часов, да, до вылета, и отправитесь в путь. С тревожным сердцем вы отправляетесь. По прибытию вы оттаете, вы поймете, что это отдых, который дает вам Вселенная, для того, чтобы вы отдохнули, чтобы вы расслабились, чтобы вы напитали жизненной энергией. У вас могли быть какие-то неприятности, мигрени, с давлением проблемы, кожные всякие высыпания. А вот в том месте вы прям прорелаксируете, у вас все вот эти хвори, они сразу же и уйдут. То есть вам нужно отдыхать, но вы себе этого не позволяете. И здесь вот так сложатся обстоятельства, что вы в этот отдых спонтанно соберетесь и поедете. Очень, кстати, хорошо проведете время. Хорошие идеи родятся за это время. Откроются глазки на какие-то вещи.
У вас даже знакомство какое-то очень хорошее идет. Я не могу сказать для любви, для дружбы, но то, что оно будет хорошее, положительное и на будущее, это я точно могу сказать. Дальше, мои хорошие, кому-то приедут либо друзья, либо родственники. Причем приедут как-то, ну вот не звали его. Может быть, звали, ну так говорили, там, будет время, приезжайте. Они возьмут и приедут в самый неожиданный момент, в самое неподходящее время. Для вас это может быть стрессом, потому что вы не готовы. Вы человечек, который любит, чтобы все было идеально. А тут на тебе, да, встречайте, отворяйте ворота. Они еще так приедут, знаете, как не на несколько дней, может быть, там на недельку, может быть, даже больше, может быть, на месяцок даже приедут. Ну, то есть у кого-то идет прям жизнь в общежитии, в какой-то коммуне. Вы, значит, не нервничаете, принимайте все как есть. Подумайте лучше, вот если бы не было этих родственников, либо не было бы этих друзей, вам бы лучше было? Нет. Старайтесь найти выход, старайтесь найти выгоду. Если вы хотели, например, мебель подвигать, если вы хотели, может быть, какой-то прям капитально генеральный ремонт навести, вот, пожалуйста, ручки. Наши руки не для скуки. Просите. Люди для вас сделают. Запросто, втроем, впятером, сколько вас там будет. Вы очень быстренько все сделаете, управитесь. Ищите выгоду в этом вот приезде, в нашествии гостей в ваш дом. И не уходите в печальку, не уходите в тревоги. Очень важно, как не нервничать, да? Тем более уж не показывать своим гостям свои переживания. Дальше, мои хорошие, здесь деньги идут. Вот вы у меня выходите в красивом платье с большой мудростью в голове. И у вас в руке, смотрите, мешочек идет в правой руке. Деньги честно заработанные. Деньги, которые вам вот прям по справедливости положены. В ближайшие 3 месяца будет постоянный доход. Причем доход такой хороший, стабильный. На этот доход вы можете себе позволить то, что раньше не позволяли. Либо от чего отказывались. Почему так говорю? Вы очень красивая выходите в красивом длинном платье. Человек, который преобразится, который какую-то трансформацию даже пройдет. То есть какая-то идет еще работа над собой. Возможно, будете посещать стилистов, визажистов, косметологов. А кто-то пойдет на более радикальные меры. Здесь может быть связано как и с здоровьем, так и с эстетической точки зрения. Какие-то манипуляции будут проведены. Вам это идет во благо. Чтобы вы там не думали, не переживали, идет во благо. У вас в голове, в венце, очень интересный знак. Но вообще такие знаки, они на ведающих женщин выпадают. Либо на мужчин. То есть у вас Солнце и 2 Луны. Одна полная, вернее, одна убывающая, другая растущая. Видите, вот Солнце, вот одна Луна, вот 2 Луна. Вот кто-то прям в себе разбудит способности, тайные, скрытые умения. Интуиция будет зашкаливать. Разум прояснится. Кто-то найдет себе предназначение и призвание. Для кого-то миссия станет понятной. Это не значит, что вы сейчас все ударитесь в эзотерику, начнете там гадать, предсказывать. Нет. Это говорит о том, что человек понимает, кто он, зачем пришел и что ему нужно делать, да, куда идти, в чем себя найти. Кто-то по этому знаку действительно, может быть, начнет заниматься эзотерикой, а кто-то начнет врачевать, а кто-то бизнес свой откроет, а другой человек пойдет учиться. Понимаете, вот такой знак сильный. Я даже не помню, когда я последний раз такое видела. Серьезные перемены идут в вашу жизнь. И жизнь будет меняться, вы будете меняться. Поменяетесь вы, и поменяется все вокруг. Все перемены идут из вас, из вашего внутреннего состояния. Я вам могу дать только один совет на этот период. Контролируйте свои чувства и эмоции. Не позволяйте вашему внутреннему дьяволу сбивать вас с истинного пути. Переживания, страхи, стрессы – это все, что вас ослабляет. Вера в себя, вера в будущее – это то, что вас укрепляет.
Верьте себе, доверяйте высшим силам. И они вас не подведут. Да вы сами себя не подведете. Мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.